Get Movies – канал для всей семьи. Привет, я Мира, а это Соня, наша собачка. Это мой папа. Блинчики. Это моя мама. А это моя сестренка Бэйби. Мой старший брат Гоша. А здесь мы любим поговорить. С коляской? Ты что, девочка? Где вы так долго? Я тут один с ней сижу. Да, что-то задержались. Все в порядке? Да, но у меня есть дела поважнее. Не ваши, девчачьи. Ох, сколько дел. За день должны успеть. Девочки вроде розовое любят. Ну, девочки бывают разные, как и мальчики. О, да! Я вот в молодости ходил с длинными волосами. Сколько же я наслушался! А когда я пошел в школу учителем русского языка, мне все вокруг говорили, что я выбрал женскую профессию. А сколько раз я говорил своим ученикам, что если они не любят драться, то это не значит, что они слабые. А мне друзья не верили, что у меня мама химик, и мы дома опыты делаем. Но ведь есть же мужские занятия. Вот мы, например, сейчас делаем ремонт, а мама с девочками ушли. Да, и в то же время я чаще готовлю. Это странно. Готовить должны женщины. А что должны мужчины? Уступи, я же девочка. Должны уступать. И мне, и мне, и мне, и мне, и мне, и мне, и мне. Я же девочка. Я же девочка. Я же девочка. Я же девочка. Не расстраиваться по пустякам. Ты же мальчик, это игры для девочек. Красивая одежда только для девочек. Мальчики не боятся. Жаловаться не по-мужски, обижаться тоже. Не играй в это. Это для девочек. Не плачь, ты же мальчик. Розовое? Фу, Это не для мальчиков. Большой мальчик, а все к маме. Фу, это слишком. Так что еще должны мальчики? Я не знаю. Я запутался. Я в детстве обожал играть в детскую кухню и катал коляску. Мама всегда говорила мне, что я буду хорошим папой. И что? Над тобой не смеялись? А я не помню. Помню, что мне было интересно. Мне и сейчас интересно быть папой. Просто очень неприятно, когда кто-то смеется над тобой. Это правда. Но, скорее всего, просто кто-то когда-то посмеялся над ними, и они теперь делают так же. Ну и что? Из-за того, что над ними смеялись, они теперь боятся делать то, чего хотят. И правда. Кто-то хочет каскадером стать, кто-то любит теннис и футбол, Кто-то
хочет только рисовать, кто-то обожает рок-н-ролл. Главное, что он себя нашел. И жили они долго и счастливо. Baby. Спокойной ночи, сладких снов. Я люблю. И я тебя сильно-сильно. Подписывайтесь на наш канал. Это просто и важно. Привет, я Мира, а это Соня, наша собачка. Это моя мама. Блинчики. Это мой папа. А это моя сестренка Бэйби. Мой старший брат Гоша. А здесь мы любим поговорить. Агент Ми-5, прием. Прием. Почему это Ми-5? Потому что 5 мая, Мира. Агент Го-1, прием. А это почему один? Потому что ты один сын в нашей семье. Прием. Агент Ми-5, вы слишком ярко одеты. Вас узнает любая мама на этой площадке. Конец связи. Что мне делать, чтоб меня не узнали? Во-первых, тебе нужны усы. Ну нет, только не это. Во-вторых, очки. Агент Ми-5, выполняйте задание. Есть агент Го-1. Мира, Я не знаю, где взять очки. вот теперь, агент Ми-5, вы готовы к настоящему заданию. Мамин телефон. Тихо, давай по стеночке. Агент Ми-5, есть объект. Есть объект. Снимайте все, что есть на кухне. Товарищ Баклажан, а вы не знаете, где мама? Лук, ты не видел папу? А еще Соня тут. Мира, Здравствуй. Мне сложно говорить об этом, но Мира с Гошей украли у меня дорогие французские очки. Очки? Не может быть. У них прекрасное зрение. шпионы не сдаются. Я очень прошу, поговори с ними. Так же нельзя. Я сейчас разберусь. Вы брали очки тети Лады? Нет. Ты что-то напутал, наверное. Они не брали твои очки. Зачем мне все это придумывать? Ох. Фух, ушла, кажется. Так, сейчас я скачаю игру о шпионах. Ой, он заблокировался. Ты знаешь мамин пароль? Может, день ее рождения? Может, мой день рождения? Нет, не подходит. Может, твой? Нет. Попробуй, бэйби. Не подходит. Все Всё пропало. Дорогой, ты не видел мой телефон? Только что тут лежал. Нет, дорогая. Спроси этих шпионов. Может, они находили.
И заодно пульт от телевизора пусть найдут. Мам, держи. Операция провалилась. Мы не знаем твой пароль. Спасибо. Мой пароль простой. Папина дата рождения. Как ты угадал, что они шпионы? Товарищ Баклажан, а вы не знаете, где мама? Ну, ты не видел папу? Это очки Лады. Кажется, я нашел очки тети Лады. Вы украли чужую вещь? Нет, папа, мы не украли. Мы просто играем. Мира, тс. Разве нет? Взяли чужую вещь, а потом еще обманули меня и поставили в неудобное положение. Это ж какой-то двойной обман получается. Пап, ну это игра такая. Даже если ты играешь, ты не можешь брать чужие вещи. Это воровство. А представьте, если бы с вами так. Эй, ты куда? Верни мяч. Да, кажется, мы заигрались. А что же теперь делать? Может, подложим очки обратно? Нет, надо отдать. И честно сказать, что вы не подумали. Ой, мне страшно. И мне. Хотите, я пойду с вами. Пап, лучше мы сами. Извините нас, пожалуйста. Мы играли в шпионов. И заигрались. Мы не хотели вас обманывать. Мы просто не подумали. Какие вы молодцы, что вернули. Спасибо. Это мои любимые очки. Можно я с вами буду играть? Давай! Нам как раз нужен третий агент. Подписывайтесь на наш канал. Это просто и важно.